Приветствую всех на нашем канале. Сегодня откровенная история владельца Cherry Tiggo 4, который столкнулся с темной стороной неофициального сервиса. Расскажу о своем Cherry Tiggo 4. В этом году с приходом холодов заметил интересную особенность. Если за окном минусовая температура, то при проезде неровностей, ямок и других дефектов дороги со стороны заднего левого и заднего правого колес слышатся глухие скрипы. Звук такой, будто едешь на телеге. Еще заметил странные звуки со стороны переднего правого колеса. Ребят, вот честно, я тянул с этим вопросом реально долго, и это моя ошибка. 2 года за рулем, казалось бы, срок приличный. Машина вроде едет, скрипит немного, ну и что? Но потом включаешь голову и понимаешь, гарантия на ходовую к этому моменту уже не работает. Значит, дилер встретит тебя с распростертыми объятиями и выставит счет за диагностику. Вот и думаешь, ехать, не ехать, деньги, не деньги. У всех так бывает. Откладываешь, пока не припрет совсем. Нашел станцию, которая специализируется на Ford C-Max. Думаю, ребята опытные, руки прямые, разберутся. Поставили на подъемник, и тут сразу начался цирк. Мастер говорит: снимите с ручника. Я такой: окей, без проблем. И вот тут я завис. Слушайте, реально завис. Потому что на Cherry электронный ручник, и он сам встает при выключении двигателя. Электроника просто не дает его снять в обычном режиме. Как это победить, я честно не знаю до сих пор. Если кто в курсе, напишите, буду очень благодарен. Вот этот момент реально показательный, ребят. Казалось бы, мелочь, ручник и ручник. Но это первые 30 секунд на станции, а уже непонимание. Машина специфическая, китайская, электроника своя. И если сервис с этим не сталкивался, все, дальше начинается импровизация. Такое, честно говоря. Дальше вообще огонь. В плохом смысле слова. Мне предлагают сесть в машину и прокатиться прямо на подъемнике. Слушайте, я понимаю, что так проверяют подвеску, слышат стуки и смотрят на реакции. Окей, техника такая. Но ощущение, честно говоря, странное. Сидишь в салоне, машина висит в воздухе, тебя качает, и думаешь: и ситуация, ребят. Раз уж приехал, доводи до конца, верно? В итоге мастер выдает вердикт: менять задние сайлентблоки слева и справа, и еще какой-то передний справа. И вот тут я такой: окей, понял, что менять. А что именно? Где конкретно? Как называется деталь? Тишина. Никакой конкретики, никакого артикула, ничего. Просто сайлентблоки. И все. Реально бесит. Потому что с таким описанием ты ноль без палочки. И вишенка на торте. По запчастям говорят: езжай в магазин для китайских машин и смотри каталоги сам. Сам, Карл. Я приехал к мастеру, чтобы он разобрался, а уезжаю с домашним заданием. У всех бывает ощущение, что пришел за помощью, а тебя просто отправили гуглить. Такое. Честно говоря, это вообще не сервис. Это квест без подсказок. Вот честно, после всего этого вывод напрашивается сам собой. Возвращаюсь к дилеру и точка. Я понимаю, что у всех есть желание сэкономить, найти нормальный сторонний сервис, не переплачивать. Это реально логично звучит в теории. Но на практике получаешь квест без карты, домашнее задание вместо ответов, и думаешь: и зачем я вообще сюда приехал? Дилер дороже, да. Но там хотя бы знают, что делают с твоей конкретной машиной. Может, мне просто не повезло с этой станцией? Допускаю. Ребят, я не хочу вешать ярлык на всех, кто работает со сторонними сервисами. Бывает, что находишь реально толкового мастера, и он тебя не отпускает без нормального объяснения, артикула и понимания ситуации. Но вот конкретно этот раз, такое, не зашло совсем. Осадок остался. Через примерно 1500 километров, 4-е ТО у дилера. И вот там я, наконец, разберусь, что реально происходит с подвеской. Слушайте, это даже интересно. Приедешь, скажешь: мне вот говорили про сайлентблоки, посмотрите. И уже будет нормальный разговор с нормальными людьми, которые знают эту машину. Жду, если честно, с нетерпением, просто чтобы, наконец, закрыть этот вопрос. Тебе тоже захотелось проверять каждый сервис после этой ледяной саги со скрипами? Поставь лайк и подпишись. Впереди у нас еще много машин, которые нужно заставить говорить правду. А если день славного китайца Tiggo 4 показался тебе таким, включи наши самые эпичные видео из плейлиста «Китайские кроссоверы». Представится ее сестра по несчастью до криком с дилеров.